нахождение нахождении взрывоопасных предметов времен Великой Отечественной войны, то есть что с ними что надо это делать? это я знаю. Я маленькая была, когда война была. Хорошо. При нахождении взрывоопасных предметов, знаете, запрещается их трогать, перемещать, да. разводить огонь, да. брать их, кидать, стучать по ним молотком. Особенно по капсулю запрещается стучать. Это знаете, Пожалуйста, мы вам оставим памятку. Передайте, у вас же есть маленькие дети. Внучка у вас есть, правильно? Ну, маленькая внучка, 10 да. лет. Расскажите, пожалуйста, перед... лет. Да. передайте. пожалуйста, это все внучки. Хорошо. Мы вам оставляем памятки вот. на все случаи жизни. Хорошо. А я буду жить. Я 82 года. Да дай Бог, чтобы еще столько прожили и радовались я от жизни. Хочу. Дай Бог, Сейчас чтобы у вас... Лет 20. Живите долго и самое главное, не болейте. А, спасибо. Пожалуйста, удачи вам. Всего хорошего. До свидания. До свидания. Что, что? С камерами. Подайте подснять вашу печеньку. Нельзя будет. На газовую? Да. Ну так, так что вот. Колон, э, ну, а да, вы наши. Что вы. ну, да, если... ну, да, Так убрать кастрюли. А, как вам удобно. Зажгите любую комфорт. Любую комфорту. комфорку вот эту а. большую. Зажгите, а. зажгите первую. Потому она уже обстоятельно Подождите. можно выключить? Да. Что ты сейчас будешь брать? Сейчас я огонь даже сниму. Общественность. Центр общественного, да, главного управления нашего. Общественный наш, с кем кто связывает? С громадскостью, с населением. Общество. Да. Центр. Основные правила пользования газовыми приборами, знаете? Ну конечно, мы жрец. когда нам инструкции дают, мы расписываем. Хорошо, если упало давление в газовой системе и потух газ, что надо сделать? У нас такого еще не было. А если будет? Если потуга, да, газ и упала система. Во-первых, перекрыть и потом... стояк. Правильно, перекрыть стояк. Стояк, mm. а во-вторых, вызвать 104. Правильно, вызвать газовую службу. Да. Как проверяется тяга в вентиляционных каналах? А вон это самое он тут наклеен у нас и проинструктированный мы вот это сюда мы ставим правильно и смотрим куда наклонится полосочка бумаги куда отклоняется правильно ну да проверять на спичку на проверять на спичку запрещено а почему а вдруг там уже... Правильно, если набралась газовая, газовая смесь, если набралась газовая смесь в взрывоопасной концентрации, да. то она, естественно, при зажжении спички, взрывается. когда пошла искра, она взрывается. Правильно. Совершенно Категорически да. запрещается проверять. Да, хорошо, это. я... Со времен Великой Отечественной войны вот в Бабушкинском районе города Днепропетровска, начальником пожарной части, которой я являюсь... Вот только за 2000. И вот, как правило, пик нахождения боеприпасов приходится на весну. То есть с потеплением, когда сходит снег, когда появляется утепель. и боеприпасов первым делом надо оградить это место, не допускать туда доступа посторонних лиц. И вызвать, естественно, позвонить в службу 101. 101. Да, 101. Да, 101. Или 01, как в данных ситуациях, надо да. четко указать это место. И тогда уже специалисты Государственной службы чрезвычайных ситуаций, mm -hmm. которыми мы являемся. Реализация вашего восприятия мы вам mm -hmm. оставляем а, по, нах... по действиям при нахождении явления, боеприпасов, вылечения, боеприпасов вылечения, да, предмет, времен Великой Чести, да. вот, памятка по пользованию электрическими приборами. Так как вы знаете, что третья часть всех электро... неисправной электропроводки или же электроприборов, третья часть, примерно 33-35 процентов. Правила пожарной безопасности в пенного покрова с водоемом, как у нас, допустим, на Днепре, в затонах вот и на ставках допустим. Вот. То есть, если при попадании в лед, что на, по, попадание в прорубь, при провале на льду, попадание в прорубь. То есть, Это человека сушает. надо раздеть, просушить, чтобы не было гипертермии. Потому что в мокрой одежде человек буквально за 5-7 минут он замерзает. Замерзает и умирает просто от гипертермии, если даже не, повы, не получил никак, никаких повреждений. там, не пере... Советской армии, и военно-морского флота. Спасибо. То есть сейчас это день мужской просто. Да, день защиты. Он еще один там есть. А, оно совпадает. Да, да. По да, распоряжению правительства. Да да, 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 да. Просто... да я уже показываю, как это я снималась в этом. Комедики. что случилось? Начальник пожарной охраны Бабушкинского района Говорун Сергей Васильевич. Провести инструктаж по правилам пожарной безопасности в быту, по правилам обращения со взрывопас... при нахождении взрывоопасных предметов времен Великой Отечественной Мы Краткий инструктаж проведу, если вы не против. Мы не против, что это все Это, это наш центр, центр общественных связей. Это... Мы ехали к Ириде Яковлевне. В территории которого вы живете. Мы проводим сейчас инструктажи по правилам пожарной безопасности, итоге, по соблюдению правил пожарной безопасности при пользовании газовыми отопительными приборами, печным отоплением, по правилам поведения при нахождении взрывоопасных предметов в время Великой Отечественной войны. То есть у нас подготовлены агитационный материал. Вот я немножко вам расскажу. Вы не против? Нет, нет. Смотри, при нахождении а, взрывоопасных предметов времен Великой Отечественной войны особенно часто это весной происходит, когда земля начинает выбрасывать их наружу. Наруж. Первым делом надо оградить это место, а, прекратить доступ туда людей, особенно детей. Естественно, не разводить рядом огонь, тем более не брать их и ни в коем случае не перемещать. При этом сразу же надо позвонить по телефону 101. А, Государственную службу по чрезвычайным ситуациям Украины. Вот. И вызвать специалистов. И мы тогда уже прибудем и решим вопрос об их вывозе и безопасности Также при если давление газа упало ниже нормы и котел отключился, то надо перекрыть полностью кран подачи газа и также выключить газовый отопительный прибор. Вот. Далее, Знаете, что запрещено включение нескольких электроразеток. Вилок в одну электророзетку Нагружение, чрезмерное нагружение сети Потому как третья часть всех пожаров Происходит по причине неисправной электропроводки Или же несправных электроустановок вот. И мы подготовили Вам такие яркие красочные памятки Для лучшего восприятия Мы вам оставим Пользуйтесь в быту, пожалуйста Пользуйтесь всегда соблюдайте правила пожарной безопасности. Все, с наступающим вас праздником 23 февраля. Бойченко. Бойченко, Да. да. Спасибо.